а комфортно. Вы одели, ребеночек побежал. И второй пункт, самый важный. Ничто в обуви не должно мешать мышцам двигаться. Понимаете, что это значит? Во время ходьбы, бега, прыжков, стопа в а, производит амортизационную функцию, погашает, смягчает. Но самое главное, смотрите, в момент, когда ребеночек бежит, смотрите, что происходит, идет. Видите, белый цвет пошел. По очереди, сокращаясь, как сисько у коровы, насос выкачивающий кровь. Побежал быстро, насос быстро качает кровь, пошел медленно-медленно. А если водили жесткий задник или жесткую подошву, что вот происходит? Эти? Я видел, папа крутил их руками, я обратил внимание. Ну, Мягкий, так их смять. А так показатель. Вы берете запястье. Вы женщина, не муж здорование. Вы берете за пятку и одним пальцем вы легко должны согнуть. Да, Я бы не сказал, запахли. что легко. Я да. бы не сказал, Я что просто легко. знаю. Я их так взяла, это пока мы, мы не ходим, это, да. это. Кроксики. А кроксы это хорошо? Да. Хорошо. Созданные американской промышленностью. Четыре года только разрабатывалась смола для кроксов. Цель и задача поставлена перед институтом, создававшим крокс была поставлена цель, чтобы люди, которые 24 часа находятся на ногах, врачи, медсестры и тому подобное, чтобы они чувствовали комфорт все 24 часа.